Hello YouTube, Boss Rino, welcome to my channel. So ito, Team Moriso, pero bago lahat, subscribe nyo muna Tara Food Trip by Boss Rino. Yan ang second channel natin. At Boss Rino Coffee sa Shopee at sa TikTok. Kayo makakabili, search nyo lang Boss Rino Coffee. So ito ay Team Moriso, the witch is forced to regret that he had gone to her house. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Kayo na bahalang umintindi. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Grabe ang yelo sa kanila, no? Hindi natin na-experience yan dito. Многие из вас знают, что это за место. Этим летом я уже посещал его. Этот дом находится на краю деревни. Дом настоящей ведьмы. Yung bahay daw ay real house ng witch. Которая предлагала мне свой дар. Gago, nakakatakot yung tunog. К сожалению, на аналитике и на разборе слов, полученных при помощи ЭГФ, электронно-голосового феномена, записанных с помощью микрофона, Надежда Ляма не услышала того, что слышал я, но услышала многое другое. Такие фразы, как «не дайте ему снимать», «разговоры о ведьме» и многое другое. Чтобы установить камеру, Grabe, lakas ang witch, oh. Ссылочку на это видео. So, galing niya daw pala siya dyan. So, hanapin na lang natin kung kailan siya nanggaling dyan. Видео с этой локации, я понял, что сюда нужно вернуться. Нужно попробовать связаться с этими сущностями, голоса которых были записаны при помощи микрофона. Если они не хотели, чтобы я здесь снимал, а временами на файлах отсутствовало видео, то, возможно, они в эти моменты появлялись. А истинная цель моего канала — заснять сущность, заснять призрака. И да, хочу сразу предупредить, что в доме есть изменения. Это сделал я, то есть заклеил пленкой окна, заклеил двери, потому что на улице сейчас большой минус. Pinakpan niya daw, sobrang ginaw daw kasi. Ito, magluluto siya. Mga magtitimpla ng kape to, ah. Oh, pausok. Кстати, пока заклеивал, была какая-то странная активность. То есть на заряженном фонарике я только приехал, он начал моргать, пока я клеил окна. Я не знаю, что это. Op, nagbiblink yung flashlight. Op, nagbiblink yung flashlight niya. Patay ka. Но фонарик был заряжен. А из нового оборудования в этом видео у меня сегодня браслет, который измеряет пульс. Оп, ayan. Окна заклеил. Grabe, no? Ang sukal, eh. Sira-sira, parang kidalmot ng halimaw yung mga pader, eh. Возможно, друзья. Я уже тут ходил, передвигался, переставлял все, пока окна заклеил, и тут. Meron siyang heartbeat, oh, ang galing, oh. Heartbeat niya to, 113. Ano ba yan? 113 per, ano yan? В общем, пока не знаю ничего. Сейчас на камеру установить скорее.
Как ваши имена? Может ли вас увидеть человек или записать видеокамера? Creepy naman ito. Parang may nakatingin sa kanya sa labas eh. No? Ang galing ng effect eh. Итак, друзья, час ночи, по-прежнему ничего не происходит. Не знаю, будет ли. Попробую еще раз позадавать вопросы. Я хочу узнать, кто вы такие. Nakita ko na naman yung manika niya. Имена. Почему вы здесь находитесь? Может ли вас увидеть человек, либо можно ли вас заснять на камеру? Кто вы такие? Почему вы здесь находитесь? Я знаю, что вы здесь. Почему вы здесь находитесь? Я хочу узнать, почему вы здесь находитесь. Есть ли у вас имена? Можно ли вас увидеть человеком или заснять на камеру? Я не знаю, друзья, что сегодня. Время 3:05. По-прежнему все тихо. Eto na, 3 AM na daw. Наверное, буду я задавать те же самые вопросы каждый час до утра. Ну, не знаю, приборы работают, все работает. Вот. Но сегодня тишина. Puta naman, kinabahan ako dun. Ano yun? Но сегодня тишина. Boom! Ay gago, tinaob yung mga tasa. Ito na to. 3 AM na eh. Yung heartbeat niya tumataas oh. Ikaw ba naman? Oh lol. Grabe naman. Oh. Mukhang malakas yung kalaban niya dito ah. Ayan na, ayan na. Kung makikita natin, sobrang liwanag na walang tataguan kung meron siyang scripted na ano, walang tataguan. Ito lang yung space, oh. Твою мать. Ano kaya makukuhanan niya? Sana may makunan siya. Что за нахер?
Yeah. Diyos ko po. Yung camera niya nasa dibdib niya, ano? Там есть кто-нибудь? Uy, may tao dyan. Oh! Walang niya mo yun. Ay, takbuhan na to pag ganyan. Ala. Ala. Pag yung manika, kung hindi nyo alam yung iba dyan, pag yung manika nito, ni Tim Morrisov, ay umilaw ang mata, meron ng multo siya na nadidetect. Кукла. Ay! Ano yun? Ano yun? Puta, binaril siya? Ah! Ano ba yun? Ano ba yung natunog? Ba't ganun? Meron trap? Yung trap yata yun eh. Дядь кукла. Diyos ko. Ah, takbo. Oh, tamo. Kahit sinong matapang tatakbo talaga. У меня там еще патрон на двустволку. Что делать-то? Блин. Как все забрать-то? Это попадос, блин. Ano yung mga multo dito, kamag-anak ni Putin eh, no? Tatapang eh. Ano na, wala. Nako, may ano mangangalaykay siya. Bakit mo dinala yung pangkalaykay? Lumabas siya, oh. Bakit siya lumikot? Bakit siya umikot? Bakit siya umikot? Hindi niya kinaya. Lumabas siya. Зачем вы это делаете? Блин, главное, чтобы это... Сейчас. В окно не выстрелил. Meron siyang baril? Ay, hindi siya. Ano ba inaano niya?
ka na. Sigip-sigip naman dyan. Ba't di ba dyan sumisingit? Ay, winawasak na niya, oh. Ba't mo binubutas siya? Oh, salamin. Oh my God, salamin ba yan? Grabe naman ito, napaka-hardcore, ang galing, oh. Ayun, yung baril. Ayan na, tangina, babarilin niya yung kaluluwa. Ayan na. Saan siya pumunta naman? Kung gagawin, part 2? Hala, natakot na siya. Oh. Ay, gago. Yung parang baril, ginamit nung makukulam yata yun, yung baril, no? Kaya yung puputo kanina. Wala bang part 2 yan? Oh, extreme naman nun, grabe. Galing ni Morisov, no? Galing gumawa. Meron siyang camera dito, meron siyang camera doon, dami niyang camera. Dapat talaga maraming camera para mapaganda mo talaga yung vlog.